Всем привет, дорогие девушки, дорогие ребята. Давайте сейчас посмотрим. Стучит, гремит, бумеранг врагу летит. Кому и за что? Так, конечно, летит. Тут обратный ход колеса. Тут врагу, который тут боролся с вами очень долго. Бумеранг летит. Здесь король мечей, королева мечей. Обратный ход колеса врагам. Все подлости, мерзости. Здесь ссоры, скандалы, оговоры, наговоры, проклятия, злословия, присловия полетели врагу. Враг находится, живет за границей. Это другая страна. Проиграется у кого-то даже какая-то восточная страна, мусульманская страна. Вот туда полетел бумеранг. Король мечей, королева мечей – это ваш враг, который магичил на вас, на полнолуние, на новолуние постоянно шли магические работы по вам. Закрывали вам дорогу, закрывали вам ваше процветание, удачу, успех, воровали вашу какую-то победу, какие-то ваши достижения. Тут было воровство. Воровство – это были стяги, коперы каких-то ваших достижений, вашей работы. Вот этим врагам полетел бумеранг. Стучит, гремит, бумеранг врагу летит. За магические воздействия на вас. У кого-то здесь еще были магические воздействия на крови. Вот такая пошла. Да, враг находится на большом расстоянии от вас. Это другая страна. Враг из другой страны. Кто-то из вас знает, кто-то из вас не знает, но это другая страна. И идет мне страна, что это мусульманская страна. Это мусульманская страна, это враг, который создавал вам тяжести, и вот опять тяжести в работе, в делах, в карьере, в бизнесе, воровал ваши ресурсы. Здесь был крадник на вашем финансовом канале. Вот пошла мне информация в начале, что воровал враг ваши какие-то достижения, какие-то ваши идеи даже проиграется, воровал враг. Здесь касается сейчас сферы работы, бизнес-карьера, то дело, чем вы занимаетесь. Здесь враг на работе воровал ваши достижения, идеи, какие-то планы, какие-то проекты. Здесь были стяги, коперы, крадник был на вашем финансовом канале, создавал вам тяжести, понимаете? Вы тут работали, а тут ваши все своровали, себе все перетянули, себе все забрали, тут и коперы, и стяги были. Поэтому враг, король мечей, королева мечей, которым уже полетел бумеранг. Стучит, гремит, бумеранг врагу летит. Летит бумеранг, король мечей, королева мечей. За воровство и за то, что создавали вам тяжести в жизни. Да, здесь был крадник на вашем финансовом канале. Кто смотрел чистку на моем канале, чистка финансового канала, то я вас поздравляю. Чистка прошла замечательно. Все тяжести, препятствия, которые были в вашей работе, они возвращаются вашему врагу. Король мечей, королева мечей. Все стяги, коперы, крадники, который был на финансовом канале. У врага все тут свело и пахло, процветание, а у вас застой. Вот сейчас застой возвращается вашему врагу, а к вам возвращается ваш пентакль, который был украден через крадник. Вот такая информация. В работе у вас ждет процветание, удача, успех, а враг ваш закрывается. Вот эти все тяжести, вот эти все магические воздействия, обратный ход колеса возвращается все вашему врагу. Закрывали дороги вам, закрывается дорога у вашего врага. Все тяжести и десяточка мечей возвращается вашему врагу. Да будет так, истинно заклятно. Король мечей, королева мечей, ловите бумеранг, потому что он уже стучит, гремит, и к вам уже летит. А вас ждет процветание, удача, успех в работе, в делах. У вас будет и продвижение, и клиенты, кому нужны, да, и финансы с вами, потому что ваш пентакль был раньше украден. Сейчас он будет с вами. Чистка прошла замечательно. Ребят, кто смотрел чистку на моем канале, идет сейчас речь о моей чистке, да, чистка финансового канала, то чистка прошла замечательно. Бумеранг уже вашему врагу полетел.
Так, у кого-то здесь проиграется еще враг, император, императрица, которые тут тоже по дьяволу магичили на вас и за вами наблюдали. А что же у вас там происходит? Опять же, здесь пентаклики, воровали ваши ресурсы. Император, императрица, которые магичили на вас и воровали ваши ресурсы. Стучит, гремит, бумеранг врагу летит, императору, императрице, которые опять же воровали ваши деньги. Крадник был на ваших деньгах, работу проводили и за вами наблюдали. Здесь постоянно была слежка за вами. А что же у вас там происходит? А как же у вас идут дела на работе? А если продвижение? Работу выполнили и следили. Сейчас все это возвращается, нищета возвращается вашим врагам, императору, императрице. У кого-то здесь был переклад своей нищеты, императора, императрицы на вас. Но эта нищета возвращается вашему врагу. Да, тут тайно магичили, выводили вас на эмоции, могли проявляться в вашем пространстве с каким-то негативом, выводили вас на эмоции. Это враги из вашего окружения, из вашего пространства, потому что они находятся здесь, рабочая сфера, они могут быть и вашими клиентами, и подписчиками на каналах, в Инстаграм, Ютубе, в Фейсбуке, ВКонтакте. Они находятся в вашем пространстве, вот эти враги, которым полетел бумеранг, потому что они магичили, они воровали ваши, здесь были стяги, кооперы, идеи ваши воровали, какие-то проекты ваши воровали. Вот, у кого тут рабочая сфера, офисы, да, то здесь вот было воровство вашего. У вас был застой, а они тут продвигались, и деньги к ним шли, и клиенты к ним шли, а у вас застой. Вот этим врагам стучит, гремит, бумеранг врагу летит. Это король мечей, королева мечей, император, императрица, которые тут работали по дьяволу, к ним мчится бумеранг со скоростью ракеты. Обратный ход колеса, обратный ход колеса. Все, что было сделано вам, все, что было украдено через крадники, все зло возвращается вашим врагам, а вам возвращаются ваши ресурсы, ваши блага, ваши достижения и ваше колесо фортуны. Здесь все становится на круги своя. Да, тут карта смерти. Тут ваших врагов карта смерти и десятка мечей. Представляете, да? Здесь обнулят все. Вот этот бумеранг, который к ним уже полетел, будет обнуление всех их жизней. Они останутся без здоровья, без ресурсов, без доходов, без ничего. Здесь обнулят все и введут ваших врагов в жесточайшую трансформацию. По карте смерть и карта десятка мечей – это жесточайшая трансформация. А для кого-то из ваших врагов это проиграется еще переходом в преисподнюю. Да, потому что страшный суд. Правильно ты все говоришь, говорят высшие силы. Страшный суд. Обратный ход колеса. Здесь показали рабочую сферу. Вот. У кого-то карьера, бизнес, работа, у кого-то здесь, у кого есть каналы в Инстаграм, в Ютубе, в Фейсбуке, ВКонтакте, то здесь воровали ваши вот эти враги, которым стучит, гремит, бумеранг врагу летит, король мечей, королева мечей, император, императрица, они идут под страшный суд. Это уже решение высших сил. Им от этого не убежать и не скрыться, потому что страшный суд. Вот такая информация для вас. Вот кому полетел бумеранг после чистки. Кто смотрел чистку на моем канале? Идет информация сейчас о моей чистке. Если вы чистили сами, эта информация не для вас. Чистка на моем канале от порчи, чистка финансового канала. Я вас поздравляю, чистка прошла замечательно, кто уже закончил чистку. И бумеранг уже стучит, гремит и летит вашему врагу. Кто это, я сказала. Вот ваши враги идут под страшный суд. Под страшный суд. Десятка жезлов, десятка мечей. Карта смерти. И страшный суд, то здесь мощнейшее воздаяние от высших сил. Там все бесы возвращаются к вашим врагам, все лярвы, все сущности, все черти, там и хозяин Нижнего мира.
Все летит на этом бумеранге. На бумеранге все они сидят и летят к вашим врагам. И хозяин Нижнего мира, и черти, и бесы, и лярвы, и сущности, все возвращается вместе с этим бумерангом, летит к вашим врагам. Так, все, меня уже просят остановиться, ты уже достаточно сказала. Вот такая информация для вас, дорогие девушки, дорогие ребята. Продолжайте, кто еще не закончил чистки на моем канале, чистка финансового канала, продолжайте чиститься, и вашим врагам будет страшный суд после моей чистки. Речь идет сейчас в потоке о моей чистке. Вот такая информация. Стучит, гремит, бумеранг врагу летит. Вы услышали, кому летит бумеранги и что у врагов страшный суд. На этом бумеранге, как я уже сказала, сидит и хозяин Нижнего мира, и черти, и бесы, и лярвы, там, и сущности. Все они мчатся к вашим врагам, на их голову, по страшному суду и по высшей справедливости. Да будет так, истина заклятна. Пускай эти воры отвечают за все свои злодеяния. Чужое воровать, трогать нельзя. Вот такая информация для вас сегодня, дорогие девушки, дорогие ребята. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Благодарю вас за правильный энергообмен. Желаю вам всем хорошего дня, хорошего настроения. Будьте все здоровы, счастливы, любимы, богатые, успешные. И верьте в то, что вы достойны всего самого лучшего. И так будет. По вашей вере вам будет дано. Только так. Только так. Люблю вас всех, уважаю, ценю. До свидания, бай-бай.